Воспламенение смеси вызывается электрическим разрядом в виде принудительного зажигания от запальной свечи. Мощный первичный импульс воспламенения возникает в искровом промежутке свечи. Турбулентное пламя распространяется по всему объему камеры практически до полного выгорания смеси. В первой фазе формируется начальный очаг воспламенения. Во второй распространяется фронт турбулентного пламени. Третья фаза — догорание. При нормальном течении процесса фронт пламени распространяется по камере с дозвуковыми скоростями.